тот вечер в просторной квартире на верхнем этаже небоскребов Чикаго воцарилась необычная тишина. Молли, горничная, измотанная бесконечными обязанностями и уборкой нескольких этажей подряд, вошла в главный люкс, чтобы привести его в порядок перед возвращением хозяина. Полы блестели, окна переливались светом заката, а кровать была заправлена идеально ровно. Она была в аккуратной синей форме, а на руках еще оставались слегка пожелтевшие резиновые перчатки от долгой работы с полировкой мебели и мытьем зеркал. Когда уборка подходила к концу, ноги Молли подкосились. Она присела на край мягкой кровати, думая всего лишь на минуту отдохнуть. Эта минута постепенно превратилась в глубокий сон, и вскоре она уже свернулась на белоснежных подушках, не заметив, как уснула. В квартиру тихо вошел хозяин, Джонатан, мужчина в безупречном костюме, всегда сосредоточенный и занятой. Его взгляд сразу упал на спящую Молли. Он остановился, нахмурился, но не от раздражения, а от удивления. В его идеально упорядоченном мире, где все всегда под контролем, где каждая вещь находится на своем месте, вдруг оказался человек, которому просто не хватило сил продолжать. Он мог бы вызвать управляющего, мог бы потребовать убрать ее, мог бы устроить скандал. Но вместо этого Джонатан тихо закрыл за собой дверь, подошел к кровати и взглянул на девушку внимательнее. На ее лице читалась усталость, на руках виднелись следы труда. Он взял плед с кресла и аккуратно накрыл Молли, стараясь не разбудить. После этого он отодвинул кресло к окну, открыл ноутбук и погрузился в работу. За панорамным стеклом город жил своей жизнью. Машины спешили по улицам, огни вечернего Чикаго загорались один за другим. Внутри же царило спокойствие. Легкий шум клавиш сливался с ровным дыханием спящей женщины. Прошли 2 часа. Когда Молли проснулась, сначала она подумала, что все это сон. Увидев Джонатана у окна, она резко села, смущенно пытаясь объясниться, но слова путались. Она почти плакала от стыда, повторяя извинения. Джонатан закрыл ноутбук, подошел к ней. Его голос был спокойным и теплым. Он сказал, что усталость – естественная вещь, что каждый человек имеет право на отдых. Более того, он сообщил, что она заслужила передышку и оформил для нее оплачиваемую неделю отпуска. Молли стояла, не зная, как выразить благодарность. Ее глаза блестели от неожиданной доброты, сердце наполнялось облегчением и теплом. Она тихо поблагодарила Джонатана, поклонилась и вышла из номера, еще не веря произошедшему. Джонатан остался у окна, глядя на огни Чикаго. Для него это был лишь маленький жест человечности, а для Молли — событие, которое она будет помнить всю жизнь. Возможно, именно в тот момент он осознал, что настоящая роскошь заключается не только в богатстве, но и в способности оставаться человеком. Вот такая удивительная история. Дорогие друзья, напишите в комментариях, откуда вы смотрите это видео. А если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, впереди еще много интересного.